Надели шинель, пошли домой. Нет, нет, это На другая. самом деле можно что-нибудь патриотическое. Тихо, тихо. Вот это мне нравится. Вот это эта хорошая песня. Да. Таня сказала, что мы сейчас перепутаем мотивы. Потому что Они это... похожи. Они похожи, да. Лицо попроще. Прошагали. Нет, не так. Стоп, подожди, сейчас я настрою. Последний бой, он трудный, самый, а я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму, а я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. так давно отдыхали Нам было просто не до отдыха с тобой. Шагали, Завтра, наконец, последний бой. Еще немного, еще чуть-чуть. Последний бой, он трудный самый, а я в Россию домой хочу. так давно не видел маму, а я в Россию домой хочу. Я так давно Не видел маму. Четвертый год нет жилья от этих фрицев. Четвертый год соленый пот, а я вот переход. А мне бы девчоночки хорошие влюбиться, а мне б до родины добраться рукой. Еще немного, еще чуть-чуть. чуть-чуть. Последний бой, он трудный самый, а я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму, а я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. Последний раз сойдется завтра в рукопашной. Пашной, Последний раз России сможем послужить. А за нее и умереть уже не страшно. Хоть каждый все-таки надеется дожить. Еще немного, еще чуть-чуть. Последний бой, он трудный самый, а я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму, а я в Россию домой хочу. Я так давно не не видел видел